А я боюсь. Руку. Нет, руку. Серега, вылезай. Надо фотку выкапывать. Что ты как? Кислород? Башка болит. Она прозрачная. Бумажка. Да-да. Все логично. Разрешено гуглить. Не оставляй нигде мусора. Если что, звони, это не запрещено. Я удобнее так читать. Так, ну замок зажигания. Что? Что? Серег, ты знаешь, где это? Знаю. Так вот, отправляйся туда. Ну ладно. Бери вот это. Хорошо. А я должен по тексту был понять вот это? Нет, это правило. Все, поехали. Одевайся, гони. Иди с собой одного человека. Кого второго? Ты отстань от меня! Тебя можно? Девочек нельзя. Девочка с мальчиками остались. Сколько девочек? С тобой. Короче, ты Мишу берешь. Миша сам захотел. Еруш пламя! Я должен был выбрать медведя. Там не пыльно ехать. Твою-то увидят машину. А? Там нормально. Спрятала? Ехать. А, вот туда, ну. У Сергея голова болит. Да, весело сегодня. Он и не поспал, кстати. Что, шапку видел? Нравится мне шапка. Я машину помыл, поехал про лужу. Что ты сказал? Простите. Не-не-не, ты скажи, что ты сказал. Ну, давай. Да давай, помыть машину, это же легко, братан. Ну ты запомни, главное же это нормально помыть машину. Миша же в курсе? Ну и что вам сыграть? А? Нормально? Погнали. Время без забот тихо опустилось за горизонт, а за ними новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышь, время без забот, будем вспоминать тебя через год. Из автомата. Да ничего, машина ломается. Доехать не можем. Вот, Серега, потом, когда смотреть будешь, мы здесь вот эти планы просто все такие делаем. Маме машина сломалась, Вова там ковыряется. Мы около Аникса едем тебе прятать коробку. Коробка огромнейшая. Сейчас можно снять даже сбоку. Били Радивцу напомнят нам о том, что не сбылось. Знаешь, горы факели, горы поколены, если держишь шаг. Никаких потерь, просто наступает время разложить эту жизнь по местам. Волны поколения могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время разложить нашу жизнь по местам. Время без забот, вспоминай июль, 13-й год. Дикая поездка, южный берег, Сокол. Мы по серпантину нарезаем, как кони, ты слышишь? Время без забот, среди белых скал наш секретный порог. В эту Одиссею прыгнуть прямо на дно. Со скалы надуты набираю разгон. И волны поколения. Квесты, значит. Почему я в шапке, даже не спрашивайте. Просто хочу быть в шапке. Серый, а ты знаешь, где основан Бийск? Это камень в этом году, там делали ремонт. Поехали в парк. Жизнь по местам, время без забот,
вспоминая июль, 13-й год. Дикая поездка, южный берег, закон. Мы по серпантину нарезаем, как кони, ты слышишь? Время без забот, среди белых скал наш секретный порог. И в эту Одиссею прыгнуть прямо на дно. Со скалы надуты на берег. Ты близко, но Тоже это карман. не все. Помнишь, где ты в шахматы в 4 утра играл? Твой выпускной рядом Ох, вот это место. Rебята, шахматы с утра, это не все знают. По местам, волны пакали, волны пакали. Да, собственно, Мосик. Бывает. Отложить нашу жизнь по местам. Время без забот. Не переживай только. Что-то упустили, наверстаем потом. Там, где не пройти, пролетим орлом, ты слышишь? Время без забот. Знаешь, ведь здесь есть свой прикол. И хоть пока бьет пар под загнутый капот, я, братик, уверен, скоро нам повезет, ведь горы... Так вот, что я там в 4 часа шахматы играл тогда? Ну там же было задание написано. Собственно, у меня был выпускной. Мы... Очень. Че, идем? Погнали. Медведь меня подготовил нам. Там все. Погнали. Это было по-любому в парламенте. Шахматный бой. Вот прям тут. Так, плиточки отходят. О, господи. Я не хочу это трогать, но надо. Ладно, не будем расчленять архитектурные достояния нашего города. Время, я знаю. Да, я... Ну, я понял. Если бы это еще было на время, то это было... Это на время, Сань. Вот это уже прям... Я просто сначала хочу ступеньки обойти, посмотреть их. Ступеньках нет. Логично. Ну что ты находишь? Ты ходи ищи везде. Ну ладно, со мной ищи. Блять, как это должно выглядеть вообще? Сука. И я сейчас чуть это не испугался. Так. Короче, утром в один из дней каких-то мы нашли бумажку. Пока не расскажу дальше. Вот на этот конь, на этого коня залез один из людей просто утром. На него сел рядом с Петром и сидел. Как он туда залез, я вообще не понимаю. Но он там был. Так, 20 влево. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17. Ничего не перепутал, ты должен оказаться у дерева с зеленой корой. Рядом с этим деревом есть два урна. Есть две урны. Есть маленькая недоработка. Мы с Сашей ебанулись головами друг об друга. А еще одна недоработка. Нет, она уже прошла только что. 4 шага. Вот смотри, написано: нормальные шаги, как у людей, не с метра, а обычные. Понимаешь, что вот, где я прям там встал? Ну вот смотри, иди сюда. Ну понимаешь, это вообще в другую сторону, блядь.
Я ровно в другую сторону ушел. Надо было от места, где шахматы херачился. Я их вот здесь взял, вот так и встал. Напротив. А имеется вот, в виду, ну- Типа, это... Чтобы она была спереди, надо так писать. Я Сережа. Ну не простую. У меня есть напильник, ребята. Напильник, все. Остальное нам не почему. Ты на финишной кривой, заградка. Машина это не простая, машина это боевая, как трактор, только с хоботком. Всем привык, дает кругом. Ну, мосик и чё? Это не мосик. Нет. Погоди. Машина это не простая. Машина это Боевая. боевая. Классика. Танк! Только с хоботком. Ну, танк, да. Это танк. Ну, танк, понимаю. Но у нас в городе только в одном месте стоят танки. И это... Это возле моста, да. Время без забот. Не переживай только. Что-то упустили, наверстаем потом. Там, где не пройти, пролетим орлом. Ты слышишь? Время без забот. Знаешь, ведь здесь есть свой прикол. И хоть пока бьет пар под загнутый капот, я, братик, уверен, скоро нам повезет. Площадку оставили. Гаражей. Двери сняли. Время разложить эту жизнь по местам. Волны поколения могут и свалить. Ой, держи удар. Никаких потерь, просто... Так, и налево. Прямо сильно высоких препятствия лес. У нас студия из типа под Гран-при 15 года была провозглашена советская власть в городе Бийске. Просто когда сказали, не торопясь ехать на место. Однажды все мы постареем, и каждый день мы будем рассуждать о том, как не летели, как боялись важные слова сказать, о том, как на мечту глаза закрыли, как потеряли всю любовь свою, а из-за этого всю песню мы пропили, а сердце в айсберг превратили. Вот услышишь меня сейчас, подумай о том, что надо сделать. Знаешь, лучше смелости набрать сегодня, чтобы потом все вспоминать. Жизнь Че, на самом... Серьезно? Знаешь, Миш, Ты же сказал, что ты под танк полезешь. нет, мне нечего. Я же нерационально мыслю тогда. в жизни так много грустного, чтобы грустить по пустякам. Блуждайте вместе по новым местам, и будет человек, который вас полюбит, и будет человек, которого полюбите вы. Единственное, прошу, живите, люди. Тут Антон будет в Бамблби. Там вот свечки расставлены. У меня вот планшет. Точнее, это типа джойстик, с которого я буду подрубать планшет. Все остальные рассосались по точкам. В общем, мы готовимся. Едет. Конечно, круто организовали день рождения. Вообще, кто-то выходит. И мы ждем, когда все пойдут, тоже пойдем.
Спасибо. Он так испугался, эти глаза в лицо. Там автобот стоял наш. Он так ломился по жизни. Я кого не видел. Вадик. Поздравляю, Серега. Поздравляю. Спасибо. Ты какими тут? Вот. Здравствуй, автобот. Привет. Как давно я тебя не видел. Живой? Точнее, никогда. Нет, я тебе как-то раз на картинке видел. А в фильме? Но это не все. Ты, наверное, сам должен догадаться. Надо поймать далматинца. Что это такое? Ой. Ой, холодильник! Это не я ставил. Холодильник. Нифига. Спасибо, хороший холодильник. Люблю холодильник. Серег, что скажешь? Ну, напильник уже неплохо. А, так, да? Макулатура! Я просто подумала, тебе нечем топить. Посмотри Хотите на лицо его, на лицо предысторию? светите. Предысторию хотите? Я подумал, тебе нечем будет растапливать печку, вот тебе бумага. Хотя она мне вчера ее из дома забирала. Вот это все у меня вчера ехало в багаж. Залази туда-то прям. Сейчас, погоди, я выгляжу. Так, Не, напильник это хорошая тема. Знаешь, чем я в лесу начал открывать? Не, ну есть. Не, потерял. ногтем, короче. Нет. У меня был это, хомут от машины с собой. Бумага. Миша нормально. придет, скажите ему, что свечки вот в этот пакет. Она должна быть пустая, ну, естественно. Она не пустая, она с бумагой. Ну да. Ищи тщательнее, пожалуйста. Ну, тут-то да, Ну надо да. ювелирно. Где мы хомут? Да, кому я хомут отдал? А, он где-то тут. Придется грызть. Зачем? Нам же реально грызть будет. Просто... О, Лёха. Так вообще капец. Неожиданно, да, что меня здесь видит? Ну вообще капец. Не троха, не троха. Конечно, не троха. Спасибо. Я сейчас 33 тебе читаю, обязательно позвоню. Ой. Что было? Что было? Что было? Флэшбэк? Серега, ну что это все дорогие? Ну все тогда до завтра. Вы тут оставьте меня, я тогда приеду потом. Можно костер огромный жить. Они так предлагали. У нас просто каждый год увеличивались объемы коробок. Я в том году, что в этом году подарил, под чего? Стойка такое ароматизаторов, да. среднее. Да. Что это? Что это? Чем же ты вчера покупал? О, узнаете коробку? Это знакомое. Просто проездом были. Кроме бумаги. Надо было реквизит туда положить. Да. Мыльный пузырь. И я ему такой это... Ты ошибся. Десяточка! Да я просто еще одну хотел. Я новую специально. А ты что, из банка съездил? Да? Это шла такая, Эти это про на лёд. состояние. Я вижу. Это из Красноярска. Да. В мир иной. Ну я Что, видеть-то Сашка, видел, но потом через секунду мне уже стало не до нее. Потому что я уже испугался. Там уже что Саша испугался вообще. А должен был Сережа испугаться. Веришь? Нет, я угорал просто. Я подъехал, смотрю, стоит такой это, с глазами, я такой, нифига себе. Она может тлеть вечно. Сигарела Она тлеет вечно. А я А. ее затушил, а толку нет. Это использую. Я знаю. В практике используется. Использованное все сюда складывается обратно. Что это? 34-е. Спорим? На что? На жигу, блядь. Ну а чё? Что, поспорим? Серега. О! Я в него попал. Ты в него кинул. Паш, я в тебя попал? Нет. Давай на Что сотку. спорить будем? Давай на сотку. Ты мне что? А я тебе. 35.
Ну все, я тебе сотку, ты мне сотку. Нормальный оборот. По нулям надо слить, короче. Что поделать? Что пропустил? Ты че, шею свернул? Я что-то башку об пол приложу. И помню, что-то пинал. Он большой? Нет. Берег. Да, это вот дно. Это же та самая доска с магнитом. У меня просто в комнате, как у придурка сумасшедшего, на стене прям листочки иголкой приколоты, все мои планы, все мои задачи. Все приколото на иголочку к стене. Я такой... Теперь, теперь понятно, к чему магниты. У меня камера села, телефон уже тоже садится. Ну что поделать? Фотографировать. Опа, что такое? Да ну! Да нет! Да нет, да не может быть! Да ну! Поняли, да? Я лобашу мимо оттирал этими карточками грани. А их тут немало. Серег, встань в центр, пожалуйста. Не-не-не. В общем, мы подумали и все скинулись тебе на конверт. На Ты откуда черный достал? Серег, Дома открой. нет, ты. Кто подключился? В общем, Что за конверт? это тебе. Почему на нем череп? Череп, ну чисто. Черный нал. Это плохо. Это плохо. Что, дома открыть его? Ну, может сейчас, но дома лучше. Давай. Да. Дома, лучше дома. Давай дома. Не, ну ты открой, посмотри, что там. Да, ну. Опа, она. Оба, она. Поздравляем! Я вчера, короче, в модном проходил мимо, там это паленые эти купюры 100 рублей стоят. Не, ребята. Не, ну это... Нет, вы реально что ли? Поймешь, когда дома будешь. Да. Ну-ка. Я б тебе не советовал. Вы серьезно? Ты положи в карман дом, Вся Всё сумма, которую мы посчитаешь. собрали, все сделаешь. и это вся сумма твоя. Вы серьезно что ли? Нет, Меня пинают. Потом скажу. I look at them so deep in your eyes. I touch on you more and more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Got me looking so crazy right now. Got me hoping you're crazy right now. You're so crazy in love. Got me looking so crazy in love. Миллионы приходят, уходят, не в них счастье. Самым важным на свете всегда будут люди в этой комнате. Вот здесь. Сейчас. Салудная фамилия. За семью. за семью. Нет. Заходи, не ссы! Ссаться никто не будет. Главное не ссать. С днем рождения! Да! У меня нет друзей. Только семья. С днем рождения! С днем рождения! А, как это все?
Облако! Ой, там одна. Одна! Ну что делать? 20 лет не приговор. Мне 2 года. Нормально. Да нет, 20 уже. Да ну, нет. Да. Понял, почему мы хотели тебя обогнать? Серег, эта ласточка теперь твоя. Да? Так ну ладно. Это не может быть. Они настоящие. Ну просто кузов. Мы в аренду взяли тут. Самокат, она даже не заводит. Задувает. Желание загадал? На 25 лет танк будет. Вы серьезно, что ли? Сильнее, Серег, это не просто. Ну да. Это тебе не мосик. С ней, конечно, надо работать. Серег, она типа не чтоб кататься. Не прямо, короче. Слушай, он конверту так не радовался. Да он там все просто увидел. Он посмотрел. Почему конверт? Он при мне. Он при мне взял, почитал. Я увидел, что Погазуй! Нас, короче, менты останавливают. Какие-то, добрый вечер, там, бла-бла-бла, что везете? Я говорю, Бамблби. Костюм Бамблби. Он такой, ну-ка дыхните в трубочку. Аниматоры? Ну я понял. До свидания. Вадик, вот этот свой, ремень такой. Так, серый, от автомобиля. Берет свой, а на меня натягивает. Это вообще эпично было. Она говорит, ремень натягивает. Я такой про автомобильный думаю. И Вадик такой, так, серый, стой, автомобильный. Я из магазина такой, как бы у нас по коньяке выхожу, там у меня бутылочка, Сначала йогурт, так. и хоба-на. Все, они уже нахуй. О, где? Просто убился там нахер. Машину бил. Ну а и что терять? Димана погнал, это было последней каплей. Да, специально. Ты такой опасный, там люди такие едут, иди. Я просто еду, пиу-пиу-пиу. Задняя в зеркало. Смотри, такой мостик. Перестраивается в левый ряд, такой, так, что-то уже странное. И пока нам... Я такой, что происходит? Он такой, на педаль тоже нажимает, такой... Скоро вот догнали. Да, возле дома. Ну, странная шестерка и семерка. Они Семерка делают. Сначала шестерка такая вывернула, такой... Уйди! Да. Изыди! Повернула, такой... Ладно, только поворачивай. Семерочка, привет. Белая, да? Белая. Короче, она меня пыталась наказать на ударной, я ее обогнал, она прям вот за мной едет, и такой четвертый, такой, ты чё, иди лесом, втыкай четвертую, короче, он прям мне в жопе едет, такой, ты охренел, пацан. Я вот там, где ты как раз топил. Не знаешь, больше всего Я было. такой... Я 90 еду. Когда в воскресенье, короче, ехали, типа, он перескочил через это все. Стоит машина поворачивает, он просто... Да. Там уже к нему с витамина просто там все спускаются. Просто Вообще пофиг. картина маслом. Серега прозрел, там все. Трафик такой начался, мы такие постояли, ну ладно, типа. Вы меня просто обогнали, зачем так было делать? Это не... А ты-то первый-то делал. Да они мне А просто зачем ты мне у сказали. турбазы сказал, ехай впереди? Они мне сказали, когда мы уже поехали, что мы должны первые приехать. А чё вы мне не позвонили? А я не знаю, что они не позвонили. позвонили? А дофига. Да, правда, Ну что? вот я первый и приехал. Вы думаете? Ты в курсе, почему мы так долго-то? Кстати, какого... Я смотрел РДС, с ним уже сидел в машине. Пейнтбол. Про пейнтбол-то я слышал. И что, он долго был? Капец, долго. Они столько Они, наверное, собирались. полтора часа собирать, мы уже вот так, типа, просто все стоим. Ну мы уж Они такие, побыстрее. ну так, У типа, тебя что на это? губе что-то белое.
пошел, если бы Это от рекламодателей. Так главное, короче, не музыку включили, я тоже сделал музыку погромче. И они давай орать, мы музыку включили, и вы тут. Ну и что? Они, короче, на нас обиделись. Общественное место. Ими крикнули. Мы им не дали Ленинград послушать. Ленинград? Да. Так что же вы говённо включали? Поэтому и Типа нового бутылок, прикинь? На весь лес. Да? Такая шляпа. Да говорите, так у вас шляпа играет. Они бы еще дольше собирались. Пусть сами. Вот мы уже с Пашей такие, знаешь, они уже собираются, все уехали, мы такие подходим. Ну, может быть, вам помочь? Первый раз подошли. Может быть, вам помочь? Нет. Потом я такой подхожу еще раз. Ну, может быть, помочь? Нет, я такой, С пеплом осталось. вы уехали. Да, он первый дом взял, короче, канистру с бензином. Такой, я сначала водичкой полил, а он такой... Я думал, это вода, типа, да, бензин реально. Я только так Он видел. сначала у меня канистру из багажника 5-литровку взял воды, заливал, я такой, а бензин есть? Да канистры там было, не отдал. И, короче, не понял, что пошел за канистрой. Я такой, говорю, Паш, да стой, что-то Саша еще. Это такой, оп, смотрю, он уже бензином. я, короче, такой видел только в фильмах, типа, вот это вот. Я такой, да явно, типа, вода, он же не все. А там уже все затушили водой, понимаешь? Уже все потухло, уже угли, все. А ты что-то раздуло, чуть ярко. Короче, не-не-не, это баклан поджег. Я такой, короче, беру такой зажигалку, типа, ну я типа просто вокруг меня вот кто будет, такой. У меня может даже брови попасть. И тебе кто-нибудь снимал? Нет, я такой, типа, я такой бежать вот так вот смотрю, типа. Я смотрю, там такой синего язычки пламя, такие, да чего это такой ходить начал. Я еще поворачиваюсь, смотрю, Паша, мы здесь железные ходит вот так что-то делает. А я такой кидаю, а оно чуть не загорается, я смотрю, вот угли горят, беру, а они гаснут, я такой думаю, почему не загорается? Ты такой забираешь канистру, я смотрю налево, а там баклан зажигал. Ты главное не остановил меня. Такой, типа, что будет? Типа, я же хотел ее пожечь, зачем мне тебя останавливать? На крышечку прям делаем ложу. На крышечке. 0 показывало. А потом в крышечку уже насыпаешь. Ну это сейчас все что-то. Ну это Забежим, пока нас не спалили. в прямом смысле. Пацаны, я чек подкладну-ка. Камень. Это нормально, да? Захват ноги. падает! Захват ноги делай. Вот мой дом такой. Комнату мы видел? Нет. Идеальное место. Пойдем посмотрим. Здесь вот. Отлично. Фотообои. Это Делать дичь на голове. Думаешь, у тебя Что ты офис, тут да? творишь? Все. О, нифига, нам такой офис надо. Это же вообще классная тема. Знаешь, что сказал? Я ему, наверное, завтра привезу. Потому что сюда станет доска. Я от нее избавиться пытался. Вот. Я сюда полки где сделал, а сюда доску на стену повешу. Он видишь, где Сумасшедшего? Ага, настроил, у тебя экрана нету. Без обид. У него просто экран есть. Хоба. Саня! Эва! Саня, давай! Саня!
Реально? О, да. Серьезно, я бы хотел себе алюминиевый вообще. Представь, ты ничего не видишь, такие сеточки просверлил, блядь. И реально, блядь. Ты посмотри. Смотри, сеточки просверлил. Ты это делаешь? Это реально. Край вилы, ну напни. Послезавтра я сказал. Вообще-то завтра уже. А, так-то завтра, да. Сейчас уже 4 часа. 5. Я чё не посплю? Нормально. Через несколько часов так. Пол-пятого, Паш. Макгрегор и Конор. Тут пристроюсь прям рядом с Жигой. Они такие берут, значит, сдают мне этот конверт. Я такой не вдуплю, что там нереальные бабки. И поехали мы спокойно домой. Тема с заброшкой была вообще офигенная. Я приехал с братом. Я приехал вообще втроем. Я, Медведь и брат. Вы по видеоролику видели. Медведь такой на одном из поворотов на подъезде к турбазе. Знаете, что говорит? Серый, останови, я выйду. Ладно. Он вышел. Говорит, ехайте дальше. И мы с братом вдвоем едем. Подъезжаем к заброшке. Там просто темень и свечки. Свечки такие в ряд стоят. Мы такие, ёперный балет, этого не снимали, потому что этого просто не видно. Просто видно какие-то точки, стоящие там. И там так и этим баллончиком крест, куда поставить машину. Ну, это встал. Мне по рации, оказывается, у меня рация лежит в бардачке. Мне по рации, короче, Паша говорит, заглушись и иди, положи ключи в коробочку. А Настя такая с Димоном сидят в заброшке. К этой коробочке леска примотана. Но я ключи ложу, а сын мой брат вышел. Он истерил вообще жестко. Я такой, типа, позовите медведя. Я знаю, что это мои друзья. Я-то угораю. А брат этого не знает. Мы в заброшке посреди леса остановились. Там какая-то фигня дальше. Там какой-то круг из свечей. И потом включаются глаза автобота. Они то ли горели раньше, и мы их не замечали, или чё, у моего брата случился, как бы, понимаете, ну, я понимаю, что если бы я был в таком положении со своим братом, я бы реагировал точно бы так же, какого буя здесь происходит. Мне бы было, как минимум, очень стрёмно. Поэтому мы благополучно не нашли медведя. Я говорю, мне пора, Паша говорит, позови медведя, пусть он с Сашкой будет. А он отвлекается. У него, типа, по заданию, там, которые они разработали, и он надо было определенные функции выполнять. И он не отвлекается, никто не отвлекается. Говорит, типа, позови Настю. Я еще медведя в тот момент зову. И знаете, что брат говорит? Медведя больше нет. Он потерялся. Какая-то фраза была жесткая. Медведя больше нет. Я еле его успокоил. И с этим автоботом он вообще его очень сильно испугался. Потому что посреди леса, в заброшках, вдвоем к нам подходит какая-то высоченная дичь с его точки зрения. Я-то знаю этот костюм. И просто, блин, понимаете, эмоции брата просто... Позвони маме, пусть она меня заберет посреди леса у заброшки. Такой, да. Днюха удалась. Ничего, я брата успокоил, все хорошо. После всех мероприятий, когда мы все уже сделали, коробки остались, и мне их надо было домой увезти, мне так не хотелось их складывать в машину, что мы просто их скидали в кучу и сожгли. Ребят, спасибо вам огромное за такие эмоции, за такое классное день рождения. Ребят, желаю всем таких друзей, знакомых, близких, родственников. Это просто бесценно, когда тебе твои же близкие такое устраивают. Не каждому же не каждому будут такое устраивать. Это просто бесценно. Дорога домой. Когда мы ехали домой, мне такие говорят, ты поедешь первым, типа, изи. Когда мы поехали домой, просто объясняю ситуацию, что было там. 35 минут видеоролика, извините, ребят. Это только того, что было. Я сейчас еще договорил минут на 5. Просто, когда мы поехали домой, им звонят, говорят, вам надо приехать быстрее меня домой. Я еду, меня хоп, Вова обогнал. Ну ладно, Вова обогнал меня, ладно, так уж и быть. Вове можно, ладно, фиг с ним. И когда меня на мосту обгоняет Диман, просто меня все обогнали. Братан, держись. Просто врубаем Скриллекс
Нет, мы врубили из Чернобыля какой-то клевый мотив, прям там вообще разносило саб сзади лежащий. Спасибо, что зарядили, кстати. Сзади лежащий. Как он давай дубасить. Мы первого обошли, второго обошли. Ну там Паша рассказывал все. Приезжаем домой и не заходим домой. Я не знаю, почему мы не стали домой заходить. Я решил всех дождаться, чтобы все припарковались нормально, чтобы все без проблем было. Я просто начинаю подходить к дому. А мне мама такая выходит: не заходи. Жди. Ну я такой, и все зашли, а я один на улице, один остался. 4 машины рядом, и я один на улице. Я такой, ладно, будь с ним, мне как раз осталось время, чтобы посмотреть, настоящие ли это деньги в конверте. Я вообще не знал, что они не настоящие. И я еще на заброшке ляпнул, что они не настоящие, хотя и не видел. И тут я понимаю, что деньги не настоящие. И вижу, как ко мне из калитки выходит и идет Настя. И тут в моей голове просто ураган. Они что-то сделали. Они меня обхитрили. Они меня обманули на заброшке. Это были не настоящие деньги. И просто эмоции. И тут я захожу в ограду и вижу ее. Да. Семка. Ты бы знала. Спасибо. Ребят, это просто топовый подарок из всех подарков, которых мне дарили. Это прям вообще самый охерительный подарок. Огромное вам всем спасибо. Спасибо за этот чудный белый 4-колесный агрегат с рулем. Я обязательно сделаю то, что я задумал, и буду валить на нем всю зиму боком и делать контент для вас. И, конечно же, получать удовольствие для себя, потому что я мечтал о зимнем дрифте. Я пытался на мостике подрифтить, но потом понял, что это безуспешно. Он сильно тяжелый. Он тяговитый, но он не развивает тот момент, который нужно. Поэтому, мостик, ты будешь просто охерительной, штатной машиной, которую мы починим и приведем в состояние оригинал. Я прям вижу, как я мостик привожу в состояние сток, просто чтобы он был весь без ржавчин. Вон того протертого от дворников, новых лобаша. Ну, возможно, тонировку сделаю заднего стекла и боковых задних, потому что вообще капец как в аквариуме ездишь. Ну, собственно, я-то привык, но чего-то охота такого. Музыку туда поставлю другую, просто чтобы он внешне выглядел просто бомбически. Вот эти полосочки на черные поменяю, чтобы не с радиаторной решеткой нормально, лаконично сходились, потому что они сейчас серебристые. Собственно, все, ребят. Спасибо вам огромное. Всем, кто просмотрел этот видеоролик огромнейший про мой день рождения, потому что я не мог ничего вырезать такого важного. Просто посмотрите, если перемотали на конец, если что-то не досмотрели, пересмотрите все. Просто как могут замутиться ваши родственники, близкие, родные? Это просто вам видеоролик мотивации, чтобы вы кому-то также, своему близкому, родному сделали. Вы не поверите, как мне было приятно, что ради меня собралось столько людей, столько народу. Тим, братуха, жду. Он просто в армии. И он внес значительную сумму в покупку данного агрегата. Я не буду говорить сколько, потому что я сам точно не знаю, но мне просто сказали, Тим кинул нормальную сумму. Поэтому, ребят, все, подытоживаю весь видеоролик. Вот вам мотивация делать кому-то приятное, вашим близким родственникам. И, конечно, не такое огромное дело, как мне, но все же эмоций было тонны. Всем спасибо, что смотрели. Меня зовут Гончаров. Ждите серии про Жигу. Их будет достаточное количество, чтобы вы могли просто насладиться этим. Еще увидимся.